Всем добрый день, добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 97. Lesson number 97 out of 366. И номер один у нас повторение. Here we review vocabulary or grammar. Сегодня мы повторим глагол есть. To eat. Есть. To eat. Imperfective, perfective, поесть. Есть, поесть. To eat. Imperfective, perfective. Process, result. Something that is done regularly. One-time action. Can be used in present, no present. Here, only past and future. Есть, поесть. Например, for example, я много ем. Imperfective. Я много ем. I eat a lot. This is not a one-time action, not a finished action for sure. Я много ем, so I will use imperfect. What about perfective? Еда, так, мы уже поели. Еда была очень вкусная. Мы уже поели. Поели. Perfective, the action is finished, done. Еда была очень вкусная. Еда была очень вкусная. Вкусная. So, we already ate. The action is finished, done. So, of course, I use perfective. Поели. Еда была очень вкусная. The food was delicious. Идем дальше. Номер два у нас глаголы. Verbs. Okay, I'm a little bit sick. Again. Глаголы. Один, here we talk about imperfective and солнышко. Imperfective, and we're going to conjugate it in present tense. Today's verb is составлять. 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 Что такое составлять? Составлять means to arrange, to put up, to file, to do. Составлять. And you will see in our examples when do we use this verb. Итак, let's conjugate it. In present, imperfective, of course. Я составляю список гостей. Я составляю, вляю, я составляю список гостей. Список гостей. Гостей. Я составляю список гостей means I put up a guest list. Я составляю. I write, basically, I write the guest list. I put it up. I do it. Я составляю список гостей. I'm doing it right now or in general, so the verb will be in imperfective aspect. Ты составляешь. Ты составляешь карту местности? Ты составляешь. Ты составляешь карту. Карту местности? Местности. Местности. Ты составляешь карту местности? Do you do... Are you putting up a map of the area? The area's map? Ты составляешь карту местности? Are you doing? Are you putting it up? Ты составляешь карту местности? Хорошо. Он, она составляет, let's say, график на следующую неделю. Он, она, same conjugation, составляет. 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 График. График. На следующую. Следующую. На следующую неделю. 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 Он or она составляет график на следующую неделю. Он, he or she is putting up a schedule for the next week. Хорошо. Множественное число. Мы составляем протокол. We put up, we file. Мы составляем
составляем. Мы составляем протокол. Протокол. Мы составляем протокол. We are doing a report. We are putting up a report. Мы составляем, or we are filing a report. Мы составляем протокол. Now, вы составляете. Вы составляете гороскопы. Also, we use this verb with horoscopes. Вы составляете. Секунду. Вы составляете. Окей, составляем. Окей, I think I made a mistake. Секундочку. Одну секундочку. Сейчас проверим. I'm not feeling very well today. So really can't concentrate. Yeah, of course. Of course. Okay, it's correct here. It's correct here, but it's wrong here. Sorry, guys. Составляем. Okay, and it's correct here. Вы составляете гороскоп. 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 Вы составляете гороскоп. Do you do a horoscope? Do you put it up? I don't know. Calculate. We will use the verb составлять here. Вы составляете гороскоп. Вы составляете гороскоп. Очень хорошо. And the last one is они составляют. Они составляют. Составляют. Они составляют. And another word for график. Where is график? For график is расписание. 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 Они составляют расписание. They are making a schedule, putting up a schedule. Они составляют расписание. Отлично. Идем дальше. Номер три. One more time глаголы. Same verb, but in this time in perfective aspect. So составлять is imperfective. Perfective is составить. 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 Давайте напишем. Составить. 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 We are going to conjugate it in perfective. It is perfective in past tense. Past tense. Составить. To arrange, to put up, to file, to do. Составить. In past perfective, we'll have three conjugations, masculine, feminine, and plural. Составил. Masculine, feminine. Составила. And plural. Составили. Например, for example. Я составил or составила список всех кандидатов. Я составил. If I'm a man. Я составил masculine, or if I am a woman, я составила список, список всех кандидатов. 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 Я составил, or составила, список всех кандидатов. I put up a list of all candidates. Я составил, or составила, список всех кандидатов. Хорошо, now ты составил, or составила, план действий. Ты составил, составил, or if you are saying it to a woman, составила, план действий, план действий, действий. Ты составил or составила план действий. You put up a plan of the an action plan. План действий. Action plan. Очень хорошо. Идем дальше. Now он, она составил or составила. Of course, он составил, она составила. Will masculine. Она составила.
Ей конкуренцию. Another way to use this verb. Ей конкуренцию. Конкуренцию. Составить конкуренцию means to... To compete, to be a competition, to be as good as me, for example, and you can compete against me. We are in a competition. Составить конкуренцию, this is what it means. Он составил ей конкуренцию, he competed against her. Да, or она составила ей конкуренцию. She competed against her. Очень хорошо. Идем дальше. Let's continue. Now plural. Множественное число. Мы, вы, они. Мы, вы, они. Составили. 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 Мы, вы, они составили документ. Да. Документ. We, you, they put up a document. Да? Хорошо, отлично. Идем дальше. Номер 4 у нас idioms or sayings. Idioms or sayings. Давайте напишем. 4. Idioms. Sayings. Sayings. Итак, today's idiom is бежать, сломя голову. Давайте напишем бежать, сломя голову. Голову. Бежать, сломя голову, значит бежать очень-очень быстро. Бежать, очень быстро. So, бежать сломя голову is run breaking your head. Run breaking your head. And it means to run very fast. Бежать сломя голову. Бежать сломя голову. Например, они побежали сломя голову домой. Они побежали. Они побежали, сломя голову, домой, домой. Они побежали, сломя голову, домой. Then they ran breaking their heads home. Basically, it means that they ran home very, very fast. Они побежали, сломя голову, домой. Очень хорошо, идем дальше. Номер 5 у нас выражение. Выражения. Выражение. Expressions. And today's expression is нам хорошо вместе. Нам хорошо вместе. Хорошо вместе. Вместе. Нам хорошо вместе means we feel good together. We are good together. We enjoy being together. Нам хорошо вместе. Да? Нам хорошо вместе. Например, нам было так хорошо вместе, что мы встречались каждый день. Пример. Нам было так хорошо вместе. Вместе. Что мы встречались каждый день. Нам было так хорошо вместе, что мы встречались каждый день. Так, секундочку. Что мы встречались каждый день. Каждый день. Нам было так хорошо вместе, что мы встречались каждый день. We felt so good together. We were so happy together that we met every day. Что мы встречались каждый день. Отлично. Номер 6. Грамматика. Давайте напишем. 6.
грамматика. Матика. Грамматика. Grammar. Итак, today we're going to talk about genitive, and today's question is откуда? Genitive. Откуда means from where. From where, and that place from where will be in genitive case. Например, во сколько он пришел с работы? Во сколько он пришел с работа will become работы. So, ea will be replaced with e in genitive case. Во сколько он пришел с работы? At what time did he return from home? From work, sorry. Во сколько он пришел откуда? At what time he returned from where? С работы, from work. С работы, from work. Работа will become работы, because this is genitive case. Another example. Ты принес это из дома. Ты принес это из дома will become, so it's masculine and then consonant to make it genitive at a, из дома. Ты принес это из дома, did you bring this from home? Ты принес это из дома, from where, откуда? Из дома, from home, genitive case. Хорошо, и последний пример. Он вышел из офиса в 5. Он вышел из офис в 5. Right now it's grammatically incorrect because I didn't change office to genitive case. Why should I change it? Because the question is откуда, from where. Is the preposition for genitive case. So after this preposition, the noun will be in genitive case. Office will become офиса in genitive case with a. В пять. So he вышел, stepped out from the office at 5. She left the office at 5. Он вышел из офиса в 5. Очень хорошо. Номер 7. Диалог. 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 A dialogue. Отлично. Итак, давайте начнем наш диалог. Let's start our dialogue. Тебе нравится эта музыка? Нравится это музыка. Тебе нравится эта музыка? Do you like this music? Тебе нравится эта музыка? Do you like this music? Хорошо, давайте ответим. Да, я люблю русские народные песни. Да, я люблю русские народные песни. Да, я люблю русские народные песни. Yes, I love Russian folk songs. Да, я люблю русские народные песни. Дальше. Я показывал тебе этот видеоклип. Я показывал. Я показывал тебе этот видеоклип. Я показывал тебе этот видеоклип. Did I show you this video clip? Я показывал тебе этот видеоклип. Нет, не показывал. No, you didn't. Нет, не показывал. Показывал.
Показывал. Нет, не показывал. No, you didn't show me it. Хорошо. И последняя часть, номер 8, у нас короткая история. A short story. Короткая история. История. Короткая история. A short story. И первое предложение. Когда я узнал, что она будет работать с нами, я был счастлив. Когда я узнал, когда я узнал, что она будет работать с нами, когда я узнал, что она будет работать с нами, секундочку, когда я узнал, что она будет работать с нами. Когда я узнал, что она будет работать, я был счастлив. Я был счастлив. So when I found out that she is going to work with us, I was happy. Когда я узнал, что она будет работать с нами, я был счастлив. Отлично. Следующее предложение. Я хотел бы, чтобы мы были парой, но она совсем не обращает на меня внимания. Я хотел бы, чтобы мы были парой. Я хотел бы, чтобы мы были парой. I would like us to be a couple. Я хотел бы, чтобы мы были парой, но она совсем не обращает на меня внимания. Но она совсем не обращает на меня внимание. I would like us to be a couple. Но она совсем не обращает на меня внимания. But she literally doesn't pay attention to me at all. So she doesn't notice me at all. Да, не обращает внимания, to not notice. Отлично. Так, давайте еще раз прочитаем. Let's read it one more time and we are done. Когда я узнал, что она будет работать с нами, я был счастлив. Когда я узнал, I found out, this is perfective, one-time action, finished action, что она будет работать, that she will be working. Of course, we will use imperfective because we are talking about a process here, right? Not a one-time action. С нами я был счастлив. I was happy. Счастлив is masculine. If it's a woman, if you are a woman, you would say я была счастлива. So add a here and a here. Я была счастлива. I was happy. Я хотел, I wanted, хотел бы, чтобы мы были парой. I would like us to be a couple. Да? So it's not a finished action. Not one-time action. Хотел will be an imperfective here. Но она совсем не обращает на меня внимания. Memorize this construction. Я хотел бы. I would like. Or feminine. Я хотела бы. I would like. Не обращает. Does not notice me. Не обращает. It's a process. So we will use imperfective aspect. На меня внимание. That's all for this lesson. Don't forget to read this text for at least 10 times. Then write it down in your notebook. Then say it out loud without looking at your notes. This way you will start speaking Russian language. Please do it with mistakes. Do not be afraid to make mistakes. Спасибо большое. Спасибо. Увидимся с вами завтра. See you tomorrow. If you find value in what I do, please support my channel. You can become a member here on YouTube. You will see a button under this video,
or you will find some links in the description box below. Спасибо большое. Целую вас. Чмоки-чмоки.